желающих Меня зовут Алина. Я ученица 43-й школы, лидер района, района районного парламента ученического самоуправления Альбер Иванова. Мое правило, никогда не бойся, что у тебя что-то может не получиться, предпринимай, пытайся, дерзай. Ведь если ты будешь бездействовать, ты упустишь все шансы что-либо изменить. Итак, представляю вашему вниманию проект «Насилие детей в семье. К сожалению, насилие в семье на сегодняшний день является актуальной проблемой насилие это принуждение невольное более действие стеснительное, обидное, незаконное и своевольное. Насилие в семье – это вид отношений между близкими людьми, когда один притесняет другого или причиняет ему какой-либо ущерб. Систематически агрессивные и враждебные действия в отношении членов семьи, в результате чего объекты насилия могут быть причинены вред, травмы и унижения. В отношении детей это недостаточное обеспечение необходимой медицинской помощи, когда он болен. Отсутствие, должного обеспечения опека и надзора. Воздействие, эмоционально травмирующих факторов, связанных с семейными конфликтами, эксплуатация и продуктов трудом и алкоголизм родителей в наркотиков. Есть всего пять видов насилия. Это психологическое насилие, физическое, эмоциональное экономическое и сексуальное насилие. Психологическое насилие проявляется такими факторами, как оскорбление, шантаж, акты насилия по отношению к детям и другим лицам для установления контроля партнера, угрозы насилия по отношению к себе, жертв, или унижающих ее действий и вернем его в порядок дня и тому подобное. Экономическое насилие проявляется в том, что э, э, родители или определенные отказываются в содержании детей. Самопонятное самостоятельное принятие больших финансовых решений это может проявляться, например, в том, что при покупке продуктов не учитывается потребность детей, и в результате дети могут не получить необходимое милиции из школы, э, постоянное детской ванны с ребенком, унижение присутствия других людей и тому подобное, причины возникновения насилия, распространение в обществе и наркомании, кризис морали, кризис культуры, влияние СМИ и демонстрирующие результатах расследования лидером, э, лидером оказалось психологическое насилие. Не подвергались меньше половины попрошенных детей, это 45%. На втором месте физическое насилие, на 27%. И 21% попрошенных детей подвергались сексуальному насилию. Цель моего проекта – формирование в обществе неиспективного отношения к различным проявлениям насилия по отношению к детям, повышение информированности детей о возможных рисках и опасностях повышение ответственности для родителей за действия, направленные против детей, и реабилитация детей, ставших жертвами насилия. Этапы реализации проекта. Выявление случаев жесткого общения с детьми, то есть будут проводиться опросы, анкетирование. Второй этап – распространение информации для быстрого сообщения компонентным органам о случаях жесткого обращения с детьми и насилия по отношению к детям обращение детей, пострадавших от насилия, для немедленного, для немедленного оказания и помощи. То есть телефоны доверия, доверия службы, полномочия по правам.